Окей, okay, подарок прокрутили. Давайте теперь ваша любимая рубрика. Это рулетки. Есть рулеточка, я ее так и не прокрутил. Ребят, еще раз повторю, что дальше прокруты за ваши лайки. То есть 99 лайков собираем под этим видео и крутим рулетку дальше. Либо эту, либо следующую, все равно. Э, точнее не 99, а 120 лайков вам придется поставить. Так что делитесь этим видео со своими подписчиками, там, со своими друзьями. Чем больше лайков, тем больше прокрутов. Даб давайте активы. Давайте. На набавьте, набавьте активчика на видео. Все, крутим дальше, смотрим, что выпадет. Э -э хочу, хочу что-то, Кон контосик давайте какой-то. Кон вот этот, вот этот, вот этот. Я даже не посмотрел, что за контейнер. Ну, потому что они мне не выпадут просто. Ну вот, 10 бустеров боевого опыта которого у меня просто хватает. Просто завались. Ну, ладно. 10 бустеров боевого опыта выпало. 120 лайков с вас. Крутим Пошу дальше. Написать, несмотря на то, что может иди, выпасть а какая-то дичь. И а? Санечек. Приветствую, Сань. Приветствую. Палыч. Палыч, привет. Так, надо развернуть чат чуть-чуть. Потому что мне плохо видно. Приветствую. Приветствую. Приветствую всех. Э, мне с него ничего не выпало. То же самое. То же самое, братанчик. Видел, ничего не выпало. Так. Лады, все, что хотел сделать в начале стрима, сделал. Те, кто не подписан, ребят, на телегу, подписывайтесь. Там, смотрю, в ТикТоке позаходили, подписывайтесь на телеграмчик, не забывайте. Ссылка в шапке профиля ТикТока. Покатили, посмотрим, что, что там по обнове дальше. Сейчас опять надо это все отстроить, потому что оно все исчезает. Так. Есть. Так. О, TikTok картинка появилась. Сейчас YouTube Twitch дам тоже картиночку. Так, YouTube Twitch картинка тоже есть. Окей, ребятули, давайте посмотрим, что там на хэвике остановились. Давайте с хэвикой начнем, потому что отрубанули свет вчера. И, в общем, вот так. Не получилось ничего дальше посмотреть. Давайте с хэвика. Что по хэвику? Мощность двигателя 810-790. Так, порезали немного, немного порезали. Будет ехать чуть-чуть хуже, но не критично. Урон за выстрел. Вот это, вот это урон за выстрел, да. Урон за выстрел.